Тренирует легкие, восстанавливает дыхание, лечит бронхит и улучшает настроение. Глиняная свистулька. Слепить ее целая наука, уверена гончар Анастасия Завадская. Во-первых, нужно где-то раздобыть красную гжельскую глину. Из нее получаются самые звонкие свистульки. Во-вторых, работать придется очень быстро, иначе глина потрескается. Пересохнет, не будет слушаться и будет кривенькая, косенькая. Мы будем стараться сделать лучше, а там как получится. Скатываем шарик, приминаем ладонями. Чем ровнее заготовка для игрушки, тем чище будет звук. На Руси свистом отгоняли злых духов или вызывали дождь. Впрочем, обрядовое значение свистулька давно утратила. Можно делать свистульку. С чего начнем? С ямочки, с дырочки. Чтобы свистулька запела, достаточно сделать всего 2 отверстия. Но даже у мастера получается не сразу. В возникновении свиста никакой магии, сплошная физика. Проходя внутрь полой фигурки под определенным углом, струя воздуха закручивается и попадает в зону пониженного давления. Здесь и возникает звуковая волна. Делать отверстие – работа ювелирная. Малейшая неровность и вместо свиста – шипение. Почти, почти. Свистулька издала звук. Придаем ей форму и в печь на обжиг. Двух одинаковых свистулек не найти. Они могут быть похожи внешне, но характер у каждой свой. Максимального сходства мастер может добиться, если работает на гончарном круге. Когда-то каждый горшечник, прежде чем идти с товаром на ярмарку, делал свистульку. Она помогала завлечь покупателей. Проверяем на звучание. Вот, чудесно. Теперь делаем дырочки. Если сделать в свистульке несколько отверстий, это уже не просто игрушка, полноценный музыкальный инструмент. Глиняная свирель или окарина. Такая может целый оркестр заменить. Нина Радченко, Вячеслав Жуков, Александр Игнатов, Первый канал.